Всем привет! Сегодня мы приготовим мусс без добавления яиц. Данный мусс имеет насыщенный шоколадный вкус с легкой кофейной ноткой. Такой мусс можно использовать для прослойки торта. Для начала замочим желатин холодной водой и оставим набухать примерно на 10 минут. В отдельную чашу кладем шоколад, сахар. Также разогреваем сливки до горячего состояния, но не кипятим. На данном этапе вы вместо сливок можете использовать молоко. Добавляем в сливки растворимый кофе. Вместо растворимого можете использовать свежесваренный кофе. Добавляем горячие кофейные сливки к шоколаду и даем пару минут постоять, чтобы шоколад размягчился, а сахар растворился. Спустя пару минут хорошо пробиваем блендером данную шоколадно-кофейную массу, чтобы избавиться от нерастворенных кусочков шоколада. И таким образом мы также добьемся однородной консистенции. Мы слегка подогреваем желатин на водяной бане или в микроволновке секунд 10 до жидкого состояния. Очень важно желатин не перегреть, так как если вы нагреете желатин выше 60 градусов, он потеряет свои желирующие свойства. Добавляем распустившийся желатин и снова пробиваем блендером. Холодные сливки взбиваем до мягких пиков. На моем видео я задумалась немного и взбила достаточно плотно. Вам я рекомендую взбить их слегка. Для приготовления муссов нужна легкая консистенция, похожая на сметану. Как только вы увидели, что от венчика остается легкий след, останавливайтесь взбивать. Шоколадно-кофейная масса уже остыла. Оптимальная температура для объединения со сливками составляет 35 градусов. Мы вводим взбитые сливки в шоколадную смесь и аккуратно перемешиваем до однородности. Все, мусс готов. С ним уже можно собирать торт, но так как мусс еще не стабилизировался, собирать торт в данном случае нужно в разъемной форме, обернув внутреннюю сторону ацетатной пленкой. И уже в холодильнике в собранном торте мусс стабилизируется. Я же заливаю сейчас мусс в форму и убираю в морозилку на 6-8 часов. Предварительно накрываю поверхность пищевой пленкой. И уже замороженный мусс я укладываю в начинку торта, изолируя по окружности стабильным кремом. Это у меня ганаш на сливках. В этом случае важно, чтобы диаметр мусса был на пару сантиметров меньше, чем диаметр бисквита. А в собранном торте такая начинка стабилизируется в холодильнике в течение 4-5 часов и приобретает муссовую структуру. Начинка получается очень вкусная. Если вы любите шоколад, любите кофе, то обязательно попробуйте приготовить. Желаю всем удачи, всем пока!